На новую мормышку, на флюоресцентную. У меня такая есть еще. Я хочу придерживаться своей истории. Я уже не без рыбы. Ну, Хоси наловил уже. И знаешь, и поклевка такая просто останавливает кивок. Ну, Даже не дергает. Ну, настолько, оп, кивок просто как бы цепляется за траву вот еще. Очень осторожно. Вот видишь, толстая полоса, рыба стоит. Выше мормышка пошла, моя синяя линия. Вот видишь, это рыба внизу, это рыба. Вот я сейчас опускаю до рыбы. Вот красная полоса, это большая рыбина стоит. Либо стая больших рыб. Антон, у тебя как дела? Мелочь?